Я на самом деле был актером, да? я был актером. Коротко. Мое выступление называется современный человек. Его обязательные умения и навыки. Дело в том, что я вообще готовился выступать перед молодой вот аудиторией. Можете так, мне что-то понимать. Кому вот э, до 20 хорошо до 23 отлично супер отлично тогда я коротко просто расскажу про эту тему. есть одна мысль которую я просто хотел бы донести. дело в том что когда-то давным-давно я решил стать поваром и пришел в кулинарную технику там собралось огромное количество народа, таких же, как я студентов, которые вот, хотят стать поваром. И вышел такой мужик, повар такой старый. Он был одним из лучших поваров Украины на тот момент. Он на нас так посмотрел и говорит, бегите, отсюда. Бегите, вы не понимаете. Это самая тяжелая профессия в Украине после шахтера. Бегите! Это единственное, что я вам могу посоветовать, так он сказал, если я его тогда послушал. А так мне пришлось много лет проработать поваром, в том числе, мы и рестораны делали, но я только через 10 лет понял, что это очень тяжело, и я этим не могу заниматься, и мои, собственно, компетенции, как это говорят, совершенно в другом. Вот, об этом я и хотел рассказать. Не только о себе, а вообще о том про компетенцию. Скажите, что это такое? Мультитул. Что а это за говорю? инструмент? Мультитул. Мультитул, да, какой? Это швейцарский нож. Это фирма, которая изготавливает швейцарские ножи, сделала к столетию. Все швейцарские ножи в одном инструменте. Их там порядка сотни. Там даже зубочистка есть. Если присмотреться, даже антенка. По-моему, это самая бесполезная клей, которая когда-либо свою жизнь. Дело в том, что никто никогда не подходит, да? Ну вот к этому. Люди, когда чем-то пользуются, они выбирают что-то такое. То есть простые инструменты, которые заточены узко под ту функцию, которую они выполняют. Причем это еще даже далеко не самая узкая функция. Вот, например, я как повар знаю, что ножи могут выглядеть вот так. Вот это набор кухонных ножей. Причем я как специалист могу сказать, даже просто взять один большой нож, главный поварской, их можно сделать 10 видов по размеру, по сантиметрам, в нескольких вариациях керамика, металл, э, там разные типы металлов и сплавов, а также в ценовом диапазоне. И это будет только один нож из этих всех. Я говорю про то, что вот это по сути есть маркетинг. То есть э, узкая специализация. Люди никогда не выбирают инструмент такой чтобы он умел все. Людям интересно что-то одно. Вот. Дело в том, что про что я вообще хотел рассказать. Я очень много участвовал в различных проектах и обнаружил, что в принципе люди не все умеют, вот как наш предыдущий спикер Леонид Катер, делать такие крутые проекты. Не всем хватает каких-то навыков. Не у всех получается создавать нечто интересное. Либо сила воли не хватает, либо чего-то еще. И обнаруживая некие закономерности, я обнаружил, что единственный способ это преодолеть, это не учеба даже. Это просто работа в команде. То есть нахождение некой своей узкой специализации, и постоянно пробование этой специализации в разных, в разных, в разных способах и командах. И сейчас, анализируя многие проекты, в которых я участвовал, я вижу, что они случились только потому, что люди, которые сами по себе, по сути, ничего не умеют или не умеют очень многого, объединяясь вместе, создавали просто потрясающие вещи. Именно эту мысль я и хотел рассказать. Люди, которые ничего не умеют. Если мы сейчас посмотрим на самих себя внутри, вы поймете, что вы очень много чего не умеете. Но объединившись вместе, мы можем создавать какие-то сложные проекты. Вот. И поэтому я вас прошу, давайте вот сейчас мы будем обсуждать в круглых столах, давайте что-то придумывать вместе, давайте придумывать идеи. Давайте придумывать проекты и их реализовывать. Мы вместе можем намного больше, чем по отдельности. В том числе и про деньги, и про развлечения, и про все остальное. Спасибо.